Всем привет, ребят! Меня зовут Василиса, и вы попали на мой YouTube-канал. Сегодня будет такой вот прям влог про путешествия. Поэтому сейчас 11 часов утра. Я хочу что-нибудь порисовать, либо поделать. Сегодня я уже занялась вот таким вот вытачиванием ножей для своей уточки Милки, чтобы она занималась пластилином. Вот. Скорее всего, из одних следующих видео я куплю какой-нибудь мелкий пластилин, и мы что-нибудь слепим. Наверное, в шортс. А сейчас я хочу порисовать какие-нибудь рецепты, и вы будете тоже смотреть, как я это рисую. Может быть, даже я буду показывать, как я это рисую. Для рецептов я купила вот такой вот хорошенький скетчбук, в котором сейчас буду делать рецепты. Я здесь уже рисовала. Даже, по-моему, показывала это в шорте, я уже не помню. Но вот здесь мы будем делать сами рецепты, поэтому сегодня будет наша, наверное, уже 3-я страничка. Вот здесь вот оказывать, как сделать очень эстетичный завтрак. Вот здесь вот где-нибудь будут картинки везде, вот я потом ставлю. Сейчас начинаем. Для создания этого рецепта нам понадобится карандаш и ластик. Потом нам понадобится еще маркер, но это уже потом я скажу, что надо и как все организовать. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. There's a time that I remember when I did. Вот так. Я уже написала все вот сейчас в быстрой скорости, довольно большой скорости. Вот так у меня получилось. Я сейчас все обведу. Я знаю, что у меня пока не очень хороший почерк, но я сейчас все обведу, мне будет очень нравится. Примерно так я хотела, чтобы выглядеть. То есть сейчас я вам покажу. Вот это вот кусочки таких вот яблок. Это банан. Ну, как бы, вот, на чем цветочек стоит, я сейчас забыла. Вот здесь апельсин, так вот разложенный. А посерединке черника. Очень прикольно получается и очень вкусно. Так вот можно сделать брату или сестренке или кому-нибудь еще. Ну и, кстати, можно даже удивить маму или папу. Сейчас мы будем раскрашивать и обводить. Вот так вот сейчас обвела все. Но саму тарелочку я буду, когда уже все будет готово, все будет раскрашено, я обведу ее, чтобы она не смылась. Потому что, в принципе, нет, она не смывается, просто хотелось бы, чтобы было... хотелось бы, чтобы как бы там обвести уже, когда мы все раскрасим и сделаем, и уже все будет красивенько. Я пока стираю набросок, чтобы было почистее, чтобы ничего не смешалось. Сейчас мы будем раскрашивать. Вот, раскрашивать я буду прям вот таких вот, пытаюсь не в ярких, а в очень таких вот прикольных, таких бледных цветах. Вот. Раз у нас эстетик, поэтому нужно обязательно все делать очень эстетично. Мне очень нравится, как получается. Вот, нам понадобятся маркеры. Вот свои маркеры, и сейчас я вам их покажу. Вот такие огромные у меня маркеры, кстати, Милка тоже смотрит там. Вот, я сделала для них выкраску, даже снимала, как я делаю. Вот такая вот. Для всех, кстати, цветов там они все, как здесь показано, то есть там, например, вот, только я потеряла 10-й цвет, ну там, видите, там опять же ячеечка, вот, 24-й. Где-то 20, тут некоторые уже, конечно, перемешались, но все равно пытаюсь сохранить, чтобы они были прям как показано. Давайте начать раскрашивать. Я обратно опускаю камеру на себя. Я буду просто вам показывать, какие цвета я беру, и потом буду ставить сюда колпачок, куда-нибудь поставлю. Ой, закрылись. Вот. Поэтому сейчас я начинаю раскрашивать вместе с вами. Так, первое, что я делаю, подложу, не знаю, ладно, откладываю листочек. Оторвется. Нужно потом будет так вот заклеить здесь скотчем, чтобы не оторвалось. То не видите, отрывается, но жаль.
Пытаюсь очень аккуратненько раскрашивать. Хотя нет, я сейчас поменяла какие-то мысли у меня. Мне кажется, я лучше не буду раскрашивать маркерами, лучше буду раскрашивать акварелью, потому что акварелью как-то удобнее. Я все-таки выбрала акварельные маркеры, тоже акварельные, но только маркеры. Поэтому вот у меня мои акварельные маркеры. Здесь очень много, 48 целых штук. Поэтому сейчас сейчас начинаем раскрашивать. Будем раскрашивать в таких эстетичных цветах, как я уже сказала. Вот. Поэтому начинаем мы с того, что берем какой-нибудь очень прикольный цвет для того, чтобы раскрасить наш заголовок. Лично я хочу взять какой-нибудь, ну не знаю, бежевый какой-нибудь такой, потому что если мы возьмем красный, но как-то странно будет смотреться, поэтому я все-таки беру бежевый. Итак, берем бежевый и раскрашиваем. Эту надпись я буду раскрашивать вот так вот, а вот эту с такими вот тенями, вот так, чтобы с такими вот тенями было. Ну, беру спокойненько, раскрашиваю, ни о чем не задумываюсь. Вот. В принципе, это очень быстро раскрасить. Потому что... Вот. Вот так. Все раскрасила. Теперь нужно сделать нам еще тени. Вот, например, на букву Z. Как делать тени? Кто не знает. Вот. Так и получаются очень классные тени. Вот так. И уже получилось очень классно. Дальше. Я, наверное, сейчас вот сразу начну с нашей тарелочки. Мне реально очень хочется ее раскрасить. Даже, мне кажется, я беру это. Что она мне кажется, здесь мешает. Потому что рано. Не нужно. Ну, зачем здесь, если у нас... Мне так жалко эту штучку. Она так оторвется. Здесь прикольная первая страничка. Ну ладно. Ничего, не суть. Потом за все равно заклеим, потому что это не такая большая проблема. Итак, дальше мы красим с вами сами мандаринчики. Опять же, не хочу их делать слишком яркими, но и слишком такими бежевенькими тоже делать не хочется. Поэтому хочу сделать их такими вот равномерными, чтобы уж было прям честно. Поэтому сейчас делаю и возвращаюсь к нам. Как я все решила карандаши взять. В общем, и нашла вот такой прекрасный оттенок. Он не такой яркий, как вам покажется, как я уже сказала, потому что не хочу делать слишком яркий. Но он равномерный, как я вот тоже хотела, чтобы он был. Ну вот смотрите, нормальный цвет не бросается в глаза. Если вот потом начать приготовление, ингредиенты, то есть сразу очистить, порезать все фрукты, потом разложить, как показано на картинке. То есть вот картинка, вот. И она сильно не бросается в глаза. То есть первое, что наш зритель, который будет читать эту книгу рецептов, должен обратить внимание на ингредиенты и прочитать заголовок. Вот. Потом уже он такой, ага, как его приготавливать? Сейчас он приготовит все ингредиенты, и потом такой, приготовление. Очистить, порезать все фрукты. Потом, как показано на картинке. И вот, мы сейчас просто рандомно раскрашиваем классную штучку. И тоже, опять же, решила взять карандаши для всего, то есть, чтобы, для всей картинки, то есть не для всей картинки, а для вот этой вот тарелочки. Так, все, в мандарине я все раскрасила, потом мы сейчас сделаем беленьким там. Так, обычно, какие у нас, какого цвета у нас примерно банан. То есть банан, когда он такой уже немножко старенький, у нас такой смешанный с таким вот. Я хочу взять для этого маркера, чтобы было, похоже. Чтобы было похоже на банан. И теперь берем маркер. И вот так реально становится похожим на банан. Смотрите. Яблоки у нас будут немножко другие, потому что вот, смотрите. Реально так... Куда я? Вот похоже реально на банан. Вот это вот стебель. Там, я не знаю, как называется. И вот, дальше я вот так просто крашу эти яблоки таким вот рандомным цветом, но потом, что я потом сейчас сделаю, когда раскрашу все яблоки, вы, скорее всего, уже догадались.
Я беру какой-нибудь цвет. Ну, давайте, допустим, возьмем вот красный, какого обычного цвета яблоки. Ну, красный, зеленый. Я решила взять красный. Красный уже в маркерах тоже. А то у меня здесь в карандашах что-то красненького не нашла. Поэтому беру даже, скорее всего, вот таких вот маленьких ручках. Вот. И рисую. Хотя нет, плохой какой-то эффект получается. Давайте лучше возьмем реальный карандаш. А вот, все нашла я вроде карандаш, вот он. Поэтому сейчас я ему буду рисовать, только поточу его. Ой, сломался. Вот. А что потом мы сделаем? Мы потом все еще тоже вот обведем, так прикольненько сделаем, чтобы было все прям вот как будто реально вот такой прикольный, очень такая старая книга рецептов. Если я бросила это красный, значит реально не точится. И решила взять розовенький такой вот. Он будет нормально, потому что он в принципе подходит нам. Потом просто можно немножко затемнить. Не знаю, теперь делать, что с этим будет полосками. Хотя в принципе можно доработать коричневым. Так. О, кстати, прикольно он. По-моему, даже не коричневый, а какой-то бордовый. Не коричневый, бордовый. Вот так. А саму тарелочку я сделаю вот сереньким, потому что у меня, когда я делала, у меня тарелочка была серенькая. То есть у меня серые тарелки, и я решила тоже сделать, чтобы здесь было понятнее, тоже на серой тарелочке. Обвожу вот так вот краешки. Обвожу краешки. Я так вот поворачиваю, так удобнее. Вот, если вам тут неудобно, вы не поворачиваете. Так, немножко здесь видно еще эту серенькую тарелочку. Поворачиваю обратно. А когда мы не раскрасили, самое главное, мы черничку не раскрасили. Хоть она и такая вот эти вот синенькая, но все равно. Это же как бы черника, и прикольно будет смотреться, когда кто-нибудь будет это готовить. Вот так у меня получилось. Мне кажется, даже очень прикольно. Потому что, видите, вот. И здесь мы сейчас напишем ручкой. То есть, какую нам фразу написать вот здесь? Ваш будущий завтрак. Ваш... Ой, замазать. Слишком близко начала писать. Поэтому аккуратненько так замазываю. Ваш будущий... Почему написала, я не знаю. Будущий... Вот так, прикольно получилось. Мы теперь обводим. Сейчас мы добавим белой ручкой еще немножко как бы на мандаринках там. И добавим какие-нибудь блики. Вот, но везде яблоки нельзя, не надо вводить, не надо вводить, просто получится как бы, я там везде, не везде обвожу, а так вот в некоторых местах, то есть. Достаю теперь нашу беленькую ручку, она мне очень, кстати, хорошо пишет, смотрите. Вот, поэтому прям достаю ее и, не боясь, делаю блики на мандаринках. И на черничке, и на бананчике, и на яблочке. Ну и на всех. Конечно, еще на тарелочке нужно делать. Сам блик. Все. Теперь давайте дальше делать. Я убираю карандаши. Ой, упала. Дальше делать наш рецепт.
Вот. Вам, наверное, уже захотелось его очень сделать, потому что он такой эстетичный, прикольный, классный. Вот, ну да. Я сегодня его уже сделала. То есть я сделала, а потом создала рецепт, как я его сделала. Дальше, что нам... Давайте выберем какой-нибудь розовенький цвет для того, чтобы нам сделать сам вот этот вот заголовок. Но перед этим давайте, наверное, сделаем... Сейчас я подвину, чтобы было посветлее. Перед этим, наверное, давайте все-таки сделаем... Вот, у нас же получается... Ой, извиняюсь. У нас же получается, вот, например, апельсин. Так вот аккуратненько его выделяем. То есть, типа, он оранжевый. Дальше банан, он желтый. То есть, вот прям вот, чтобы было еще больше понятнее. А то, мне кажется, никто же не понимает мою подпись. Вот. Поэтому, думаю, чтобы было прям очень понятно, вот так вот выделю их. Особенно, если я буду дарить своей бабушке, то есть ей будет тоже понятно. Яблоко я решила сделать красненьким. Давайте таким красненьким сделаем. И чернику я, как всегда, делаю синеньким. Такая сразу как получилось. Теперь я беру какой-нибудь цвет. Я возьму, наверное, опять же возьму вот такой вот бежевенький, который я использовала для того, чтобы сделать здесь вот разные. Ну и покрою вот так вот. Покрою так вот ингредиенты и приготовление. Итак, дальше приготовление. Что же с приготовлением делать, я уже придумала. Здесь мы сделаем прикольного персонажа, который будет... Вот знаете, у меня есть книжка, я недавно купила вот такую в чехле, такая прикольная. Она вот такая книжка-гармошка. И вот, в ней у меня уже готова первая глава, скорее всего, я в шорте прочитаю как-нибудь. Прикольно там такая. И вот, извините. И вот здесь вот такой персонаж я хочу делать похожего, только девочку и помилее. Вот. Поэтому сейчас уже немножко спойлер, потому что я хочу продолжить делать эту книжку сейчас скажу, в шортс. Я забыла название. Вот, поэтому давайте сейчас нарисуем какого-нибудь милого персонажа. Вы можете своего рисовать, особо прям, вы можете своего. Если вы тоже сейчас делаете книгу рецептов, и у вас тоже появилась такая, надо делать книгу рецептов, ну и вы тоже со мной там так вот. Или вы просто кайфуете и смотрите это видео. Вот. Здесь у нас будут такие вот глазки. Похоже чем-то на мою тролль. Хотя нет. Мне кажется, я немножко повытянуться немного сделаю. Не забывайте, мне еще надо склеить страничку. Потому что у меня она превращается в не знаю что. Одна лапка у меня будет показывать на вот это вот. То есть здесь будут такие исходить точечки, и потом они будут вот так. Хочу сделать девочку, поэтому делаю реснички. Ну, думаю, даже носик я сделаю. Не знаю, зачем я такой нос сделала. Я делаю такие кошечки, как у кошечки. И здесь делаю такие вот ушки. Вот, думаю, сделаю такие вот штанишки какие-нибудь очень миленькие. Вот. Ну, в принципе, миленько получилось. Очень даже классно. Хотя не знаю, почему у меня вот так получилось, что у нее бок один вот такой. Странненько. Сейчас перерисую и сделаю заново. Вот так. И получается все. Здесь, опять же, пустое место. Не хочу пустые места. Не хочу пустые места оставлять. Поэтому мы сейчас что-нибудь здесь придумаем. А пока будем этого... Давайте назовем его... давайте назовем его
ее Белла. Мне очень нравится это имя. В принципе, ну, как бы не прямо, потому что я его до обожания. Ну, просто вот как бы нравится, и хочется называть этого персонажа таким именем, чтобы было по еще милее. То есть, ну, такая вот миленькая. Серые ботиночки, лапки, носик и, наконец-то, глазки. Тут какая-то у нас невеселенькая. И здесь еще вот такие вот. Опять же, тоже точечки эти я тоже рисую, потом их золотым выделю. Как раз давайте сейчас этим и займемся. Только я сейчас иду вот это вот. Вот так. А, нет, здесь еще. И достаю золотой, как я обещала. Вот он. Такой маркер. Достаю золотой и делаю вот эти вот точечки. Вот это от ее ручки. Кстати, прикольно получилось. Давайте еще здесь каких-нибудь таких точечек тоже разбросаем. Ой, не отпечатается здесь. Наверное, мне вот оттуда будут приходить. И здесь так вот их разбросаем тоже. Вот. У меня прям реально прикольно получилось. Думаю, персонажа сделать вот даже думаю. Просто сейчас думаю. Мне кажется, розовеньким. У меня есть розовенький конь. У меня есть вот такой вот, но он отпечатается. А, скорее всего, нет. Если я буду делать следующий, то у меня здесь какой-нибудь будет, наверное, открывашка. То есть у меня будет здесь наклеено что-нибудь. Поэтому давайте не стесняемся. А, кстати, да, еще челлендж для вас. Сейчас будет небольшой вопрос, который вы должны будете сами для себя ответить, когда вы смотрите это видео. Вот здесь вот этого маркера, да, вот обычный маркер, да, вот. Как вы думаете, он односторонний или двухсторонний? Даем 10 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ой, стоп. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Правильно посчитала. Ладно. Этот маркер двухсторонний. У него вот эта вот сторона. Я когда купила его, сразу вообще не заметила, что он реально двухсторонний. Я просто такая пользовалась им, такая неудобно, зачем его сделали односторонним. Потом такая, что-то номерок здесь странно как-то. Потом пыталась его открыть, он реально открылся, и вот здесь теперь вот. Давайте я скрасим нашу Беллу. Такой у меня очень прикольный розовый, такой матовый. Угу. Вот и раскрашиваем его. Я, кстати, этот маркер недавно купила. Вот. Ездила в магазин, покупала этим маркером. Из этой же серии у меня были еще маркеры. Вот такие вот. По-моему, 1 или 2. Я уже не помню. Или 2. Вот, смотрите. Такие вот маркеры. Очень классные. Ну, продолжаем раскрашивать, и я к вам возвращаюсь. Купила раскрашивать, уже поела, и сейчас мы едем в этот центр для детей, там, где можно лазить, прыгать, ну, все такое. Сейчас мы едем в этот центр. Приехала из этого игрового центра. Мы там очень повеселились с моим братом. Мне очень понравилось. Если кому надо, кто тоже живет в Лондоне, я сейчас вам покажу, где именно я находилась, потому что я нашла это в одной книжке, и поэтому туда я поехала. Здесь вот я была. Так называется Kids Space. И здесь есть сам адрес. Сохраняйте и идите сюда, там очень-очень интересно. А всем пока-пока, до новых встреч, пока-пока.